Когда мы обсуждали с дизайнером ремонт моей ванны, я сказал, что хочу, чтобы это было дизайнерски. А дизайнер говорит, что это должно быть тогда асимметрично, а я одобрил это, а дизайнер осуществил это, тварь. Вставайте вот туда. Во-первых, он захреначил вот так вот унитаз. И теперь вот здесь можно польку танцевать, а сидеть на нем невозможно. Ну, только вот так. Во-вторых, вставайте сюда. Он мне с одной стороны от двери зафигачил темную плитку, а с другой светлую. И это тварьство 80-го уровня. Мы в Земспро всегда делаем плитку однородную, а унитазы размещаем по центру свободного участка. И вы так тоже делаете. Это очень простые правила, запомните их, а лучше запишите. До свидания.